Всем привет, дорогие друзья! С вами, как всегда, Шедеврыч. И вышла, наконец-то, долгожданная обнова в The Cursed Isle. Мы ждали ее 2 месяца, ну, может почти, а может уже 2 месяца, а может даже больше. Но, как по мне, да, обнова вышла достойная, очень классная. И поэтому в этом видео оно будет очень короткое, но я хочу рассказать, как работает палитра и, в принципе, как ей пользоваться. Давайте, допустим, покажу на палитре. Вы выбираете основной скин, то есть либо самый первый, либо второй, либо третий. Основные цвета. А вот потом уже цвета 1, 2, 3, 4 и 5. И вот эти ячейки, которые наполняют цветами. И эти ячейки отвечают за одно любое место динозавра. То есть, если возьму первую ячейку, то окрасится тело. Возьму вторую ячейку и, допустим, поставлю желтую. Окрасится пузо. Беру третью ячейку. Это на цвет этих деталей. Допустим, беру оранжевый, и они стали темнее. Беру четвертую ячейку. Она раскрашивает боковые линии динозавра. Ну, алика. У каждого динозавра все по-своему. Беру пятую ячейку. У алика раскрашиваются эти... Блин, как их назвать? Ну, вы поняли. Вот эти вот. Которые на голове около глаз. Маленькие горбики. Вот, беру шестую ячейку. Раскрашивается сам хвост. Ну, в принципе, потом вы выкупаете его за монеты и за гемы, кристаллы. И это самое, что обидно, то, что дает не все ячейки, то есть в 6 ячеек вот эти все, или, допустим, в одной ячейке все цвета, а только те цвета, которые вы купили. И получается, что у вас будет один скин, так что выбирайте цвета, которые вам нравятся, но еще вы можете выбрать, если вы именно не хотите любоваться динозавром и, в принципе, а если хотите выживать, то, в принципе, можете набрать цвета, которые сочетаются с природой. Допустим, вот, можете зеленый нацепить. Ну, вот здесь живот уже по вкусу можете раскрасить, потому что там независимо. Ну, не всех динозавров, а у алика, так что нужно допустим, вот такое. Ну, потому что если вы присядете, если вы хотите именно выживать, без, не сражаться, а именно выживать, то вам подходит природный скин. Я не помню, почему. Это боковые детали. Ну, в принципе, что-то вот типа такого. Извините, да, мало заряда, я после год. Ну, не знаю, что еще сказать. Ну, выбирай. Ну, самое главное, то, что выбирайте то, что вам нравится. Не дела. И что я хотела сказать, это была задумка Депика.
вроде бы его... и сначала я не понял его идею, как будет работать палитра, но теперь я понял то, что его мысли были верны, догадки. Но, честно, я не понимаю, зачем надо было делать именно основной скин, а потом его уже перекрашивать. Ведь можно было даже, просто оставить обычный скин, а его уже перекрашивать и обычные палитры, и так оставить по цветам деталей. И ячейки тоже. Но зачем делать еще 2 скина? Можно было их просто убрать, в принципе, с игры. Они бы не нужны были, если бы палитра все равно так работала. Но, в принципе, разницы нет. Вот, я беру, там все равно скины чем-то будут похожи, так что разницы особой-то и не будет, так что мне не обязательно было это делать. Сейчас я быренько на Кетцеле слетаю и покажу, если кого-то увижу, игроков с красивыми скинами. Кстати, забыл сказать то, что похоже Кетцели сделали больше. Честно, не помню, какого у него роста был. Не знаю, наверное, будет мало кого, кто с красивым скином. Потому что обновление вышло только что ночью. Ну вот, как вы видите, Кетцели скрыт очень красивым скином. Я не успел купить, потому что денег не хватило на его скин, но купил на Далика. Вот велик с оранжевым скином. Так, я на всякий случай кину добрый смайлик, чтобы они меня просто так не убили. И вот Сирака без скина. Вот тут старт или без скина. Ай-яй-яй, скотина. Видите, кто-то еще крутит скином. Надо скотину, я от них хочу. Ладно, дальше 86. Ой, кого я вижу? Эфирину. И совсем чуть-чуть прекрасным скином. Можно не успели. Доделали этот полет. Теперь он дольше летает, но я как бы уже летел еще с озера, где вулкан был, и не приземлялся. И долетел, получается, до С6, просто вернулся обратно. Практически можно больше половины карты пролететь на него. Теперь удобно. Если раньше за Кетцеля ты пролетал очень мало и извивался в воздух, потому что думал, какие бы места еще пролететь, помимо этого, и тебе просто-напросто стамину, получается, нужно было экономить, то в этот раз, в этом обновлении, видимо, ему исход стамины сделали маленький. И вон кого я вижу. Вон был так. Мне кажется, или нет, что Стега желтый. Если он желтый, то он прекрасен. Нет, он не прекрасен. Не прекрасный, надо видите. Ой, ну ладно, в принципе, все нормально. Да. Ну, пока из-за того, что вышло недавно обновление, сегодня ночью, и извините, что я задержался при обновлении, и то, что я должен выпустить видео, просто почему-то мы собрались в горы, папа собрался, я днем уже только собрался снять видео, и папа говорит, то, что поехали в горы, но вот поэтому вечером, 6 часов, и снял для вас видео. Какая удача.
Выбирайте скины, которые вам нравятся, а не то, что это нормально будет. И всем пока-пока. Хватит заикиваться, хватит заикиваться, хватит заикиваться.